就是。 more вот в самом начале вашего творчества предполагали ли вы, что вы достигнете таких высот? Это сложный вопрос, и практически невозможно на него ответить. Кто мог предполагать, а вообще кто предполагает, когда что-то начинает? Он мечтает, но не предполагает. Мечты были, там, их было очень много. Все хотелось, всех, очень хотелось их осуществления, причем всех сразу. Ну, были там Успехи были, неудачи были, взлеты, были падения, все по чуть-чуть. Слава богу, жизнь это полоса черная и белая, mm -hmm. поэтому от этого никуда не уйдешь. А вы не могли бы вспомнить, ну, хотя бы приблизительно, сколько времени прошло от э, вашего первого шага на сцену? В вот, общем я так... очень точно помню первый мой выход. Это было в Донецке на фестивале «Червона наруто где я занял первое место в девяносто третьем году. И до этого вы нигде не появлялись, вот сразу вышли и победили. Абсолютно не выходил на сцену. То есть я работал, э, учился сначала в училище, потом поступил в Львовскую консерваторию. Вот. Работал в ресторане какое-то время, то есть, естественно, не мог ни о чем, ну, прогнозировать ничего не мог. Ну, вот так, вышел, спел, повезло, может, не повезло, может. Достаточно неплохо тогда выступил, до сих пор сохранились записи. А скажите, что помогает человеку пробиться вверх, сделать карьеру именно вот в таком творчестве? Это удача, или это труд огромный, или это может быть большие деньги, что это такое? Ну вы назвали уже три составляющих этого. Но самое главное, составляющих это не что, а кто, это Бог. Это самое главное. То есть если Бог помогает, значит будет все в порядке. Тогда, если есть желание, есть упорство, есть настойчивость, есть трудолюбие, то тогда все будет в порядке. А если, есть если Бог не помогает, тоже плохо. Но если Бог помогает, а нет желания, то есть талант не хочешь раскрывать или раскрываешь не в ту сторону, это грех уже. Вы верите в Бога? Да, естественно. И как давно? С момента моего крещения, в 16 лет меня покрестили. Потому что до этого, естественно, как и все мои Одногодки нас в школе учили атеизму и так далее. Не верю в Бога. А в 16 лет я сам для себя решил, что я должен быть, ну, как говорила моя бабушка на всех нехристе. Я не захотел быть нехристем. Тут похрестился и после этого. А кто вы по гороскопу? Лев. О, это царь зверей. А вы чувствуете себя по жизни царем? Ну, знаете, достаточно такой вопрос, как бы колючий, в том, направлении, что я сейчас скажу, что я почувствую, чувствую себя царем, это как бы будет как минимум неэтично, а если я скажу, что не чувствую, это будет неправда. То есть не, нечто среднее э, между тем и этим. То есть я как бы стараюсь всегда быть первым. У меня такой принцип в жизни, что каждый человек на своем месте должен быть первым. То есть. Каждый человек имеет какой-то талант, и если он в том, чем он занимается, не первый, значит, ему есть смысл поискать в себе нечто такое сокровенное, спрятанное, которое раскроет его лучше, и которым он будет. У меня очень много примеров в жизни среди моих друзей, которые начинали делать что-то одно, потом приходили абсолютно к другому, жизнь их приводила, и потом у них это получалось гениально. То есть начинали они там чуть ли не чернорабочими, понимаете. И думали, что они так всю жизнь не будут, а потом вот раскрывался, вот сами для себя они находили какой-то талант, он раскрывался, они его начинали развивать, разрабатывать, там много труда, сил, энергии, и как бы вот приводило это все к тому, что они становились известными людьми. Кроме ну, вот таких вот способностей, которые у вас сейчас есть, выходить на сцену, да радовать да. зрителей. Э, что у вас еще есть? У меня есть дочка моя, mm -hmm. которая 4 месяца будет через 2 дня. Mm -hmm. Да. Вот. У меня есть все для того, чтобы я мог работать. У меня есть продюсерское агентство. Кстати, вот сейчас на конкурсе как, как раз по дороге к вам. По дороге на этот конкурс я заехал к вам, конкурс Ялта 98, где я собираюсь, может быть, даже кого-то с кем-то подписать контракт из исполнителей. То есть есть студия звукозаписи, я не знаю, есть концертная отдела. Ну, как бы есть все для того, чтобы работать, и я единственное, что хочу, это чтобы ничего этого не изменилось, чтобы так медленно, уверенно все шло дальше, как идет. Ну а если вдруг что-то случится в вашей жизни, и вы уйдете со сцены... Ну не дай бог, конечно, су -су -су, но как человек прагматичный достаточно, особенно в отношении вот таких вот моментов, естественно, не дай бог. То есть я даже об этом думать не хочу, но в принципе даже не хочу говорить. Давайте. Хорошо, тогда вот вы затронули немножко личную жизнь. У вас есть дочь, а еще кто вас встречает дома, когда вы возвращаетесь из гастролей? Ну моя супруга. Алена. Она кто? Она также артистка? Ну да, она пела некоторое время фамилия мозговая. Mm -hmm. Вот. Ну, дочь народного артиста мозгового. Но как бы это не самое главное. И это не было критерием <свы> выбора, был бы А признайтесь тогда честно, когда вы первый раз не познакомились, вы уже знали, чья она дочь? Когда познакомился, в тот момент не знал. Ну потом там через три дня узнал. Но это как бы абсолютно никак не повлияло. Если честно, было только намного тяжелее. То есть лучше было не было. <соединительный>, да? Ну почему? Потому что э, все почему-то сразу вот, считают, что вот, в этом было нечто такое продуманное. Вот это там э, вот это наше вот схождение, вот это наши чувства были какие-то продуманные. Как бы я вот как материалист какой-то просто чуть ли не, э, сошелся с Аленой только из-за того, что, ну не сошелся, а вот мы начали встречаться только из-за того, чтобы там как-то, хотя на тот момент уже был лауреатом там славянского базара, то есть уже был лучшим певцом года на таврийских играх. Вот, то есть, как бы все думают, что это прагматичное что-то, но на самом деле было не так, то есть все. Хотя я тоже сначала, когда с ней познакомился, не думал, что, может, что это будет так все серьезно. Но, наверное, все так не думают, правда, когда начинают встречаться. i Сольный концерт ⁇ это чем для меня, например, он ответственен тем, что все-таки реально я вижу ситуацию. Если люди присутствуют в зале, значит я знаю, что они пришли на меня, это первое. И второе, я знаю, что мне не за кого прятаться. Или там... Э, то есть вот я вышел от начала до конца, я должен людям что-то отдать. А на солянке, на таком концерте, там, где участвует много исполнителей, это ну даже у людей, которые присутствуют в зале, внимание там рассеивается, то есть им одним нравится, один исполнитель другим другой, то есть и вот это как бы чувствуется на энергетическом уровне, то есть я чувствую меньше энергии идет в таких концертов, но ну, имеется в виду для меня, и я меньше ее отдаю, потому что это как бы круговорот, если мне дают ее в достаточном количестве люди, то, соответственно, сразу же она отдается на десятиградном размере. Ну, то есть вот это чувствуется все, потому что рассеивается внимание очень много. Но ну, это так же самое, как прийти на базар, да? И увидеть там одну машину. Или увидеть там 10 машин. Пусть они все 10 хорошие. Но все-таки, когда одна хорошая, так не больше внимания. Ну То есть вот ну, это банальный дурной пример. Ну, наверное, вот такой дурной пример я привел. Скажите, у вас есть какая-то примета или приговорки какие-то перед выходом на сцену? Вы о чем-то думаете? Да, но не скажу. Говорят, что когда говоришь, что они не сбываются в этом. А бывали ли казусы в ваших выступлениях? Ну, если это можно назвать казусами, например, когда в Москве в Лужниках выступали на концерте после футбольного матча «Звезды Стада, у меня вдруг фонограмма. Я работал под инструментальную фонограмму, и вдруг фонограмма начала зажевываться. Но ну, мне пришлось спеть, спеть акапелла две песни. Но люди на это реагировали так же, как реагируют во Львове, на Западной Украине. Ну, или там в каких-то таких городах. Хотя сейчас уже сложно назвать один Львов там, потому что я проехал сейчас вот с большим всеукраинским туром Первого стания любовь» по всей Украине. Это все областные центры были, кроме, кстати, Полтавы. По причинам там политическим, потому что это проходило, как раз мой тур проходил во время выборов, ну и тут возникли некоторые проблемы. Вот. Во всех городах я был и я могу сказать, что у меня не было ни одного концерта, где бы э, не, не продавались бы стоящие места, то есть тут, тут все было нормально. Для меня это как бы очень большой показатель и после этого даже я уже побоюсь говорить условно, что Львов там или Западная Украина встречает лучше, чем, там, например, Днепропетровск, Запорожье там, или Харьков. Нельзя так сказать, потому что везде было очень хорошо. Серденько маже. дай мне его гню. Серденько, я тебя люблю. Окей, поехали, я знаю, я понимаю, что вы знаете. Поехали, танцуем разом со мной.

чем выйти на сцену для той или иной песни? Вы, наверное, подбираете костюм. Не, наверное, естественно. Ну, Кто работает? В основном это не я подбираю, в основном работает у меня, значит, Алена режиссирует, она режиссер концерта моего, вот. И у меня есть два стилиста. Это Надя Кудрявцева и Вика Матвеева. Это, но ну, они как бы разрабатывают. Эм. Ну, есть, естественно, у них помощницы там и так далее. Там их много очень. Ну, как бы две основные, два лидера, которые занимаются как раз вот этими вещами. Моим внешним видом это вот эти две девчонки. И как бы они, естественно, продумывают эти все моменты. А касательно... То есть они придумывают общий тип. Ну, костюмы разрабатывают новые и так далее. А уже когда они появляются, дальше э, на какой концерт, как в каком месте мне переодеться или как, это разрабатывает, естественно, режиссер. То есть Алена. А ваши очки? умного цвета. Просто недостаток зрения. Дефект зрения, будем говорить так. То есть я э, у меня плохое зрение, минус два, потому что я занимался спортом, и вот у меня была травма. И я вынужден для того, чтобы увидеть людей в зале, одевать очки. Вот и все. Женевіда, ти яскравая зірка сонце, за море океан. Я знаю, що в твоїй душі віконце, і не хочу бути більше сам, а я піду за за океан. Né fudé známé Tché ké ké téméne Fòrmés I'm a oh. oh,